Добрый день. Мы продолжаем серию передач газеты «Фармацевтический вестник» у редакционного камина. И сегодня у нас в гостях вице-президент по стратегическому развитию, маркетингу и продажам фармпредприятия «Оболенское» Андрей Белашов. Добрый день. Добрый день, Герман. Добрый день, Елена. Также в студии Елена Калиновская, ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник». Добрый день. Андрей, вот у нас сегодня не совсем обычный формат, поэтому первый вопрос будет не совсем традиционный. Традиционный наш вопрос «Как дела?». Но сегодня мы открываем такую серию передач о столпах фармацевтической индустрии, о людях, непосредственно о профессионалах. И вот первым, кого бы мы хотели пригласить, это как раз тебя, так как практически весь фармацевтический рынок знает, что Андрей Белашов стоял у истоков, формировал во многом современный фармацевтический рынок и прошел длинный, большой, богатый путь персонального, профессионального, человеческого развития. Ну и по ходу дела развивал фармацевтический рынок России. И вот, так мы с тобой друг друга очень давно знаем, но не так давно, как начинался российский фармацевтический рынок. Открою небольшую тайну. По сути, Андрей Белашов справляет определенную дату, определенный юбилей. Это 25 лет на российском фармацевтическом рынке. И хотелось спросить первым вопросом, как это все начиналось, может быть, конкретно. Первый день на рынке, что запомнилось. Что главного за этот период произошло? И, может быть, такой мостик к некой современности. Твои ощущения как профессионала, твои ощущения от нынешнего этапа развития фармацевтического рынка. Все самое интересное было уже или еще будет впереди? Ой, Герман, сразу столько вопросов. Постараюсь хронологию ответов на них выстроить действительно с того памятного дня, с 11 июня 1991 года. Запомнил я его по одной простой причине. Я опоздал на собеседование на 2,5 часа. Собеседовал меня глава представительства Силага по Восточной Европе, отвечавший тогда за Россию в структуре Джонсон & Джонсон, Жан Патрико, и мой первый русский босс Александр Тимофеев. И собеседование было назначено на 10 часов утра, но так сложилось, что я в этот день, именно в этот день, 11 июня, отправлял семью на отдых в Крым. И отвезя их на собственном автомобиле во Внуково, уже практически расцеловав на прощание, мы увидели объявление о том, что рейс задерживается на 2 часа. Я вынужден был их ждать, потому что маленькая дочь, первая поездка на юг, дочери было тогда 4 года. И, собственно, вот в этом цейтноте, на этих нервотрепках, на этих нервах, а я в костюме, июнь месяц, Москва, Внуково, жара, я в белой рубашке, как сейчас помню, в красном галстуке, селедочкой, такой весь модный. Уже все, значит, проводил их с задержкой рейса, вбегаю в центр международной торговли, люди уже выходят из кабинета, я говорю: постойте, это я, Андрей Белашов, простите, я опоздал, но я очень хочу у вас работать, и я очень хочу, чтобы вы меня выслушали. Так получилось, что меня выслушали, а через полгода, когда я прошел испытательный срок, и мы были в ЦУГе, где располагалась штаб-квартира компании «Силаг», корпорации Джонсон & Джонсон, фармацевтического подразделения, Жан Патрико нас пригласил к себе домой с Сашей Тимофеевым
и с Тимуром Чочо. Это первая тройка русских, которые здесь начинали фармацевтический бизнес Джонсон и Джонсона в России. Вот, он нас пригласил к себе домой, налил по стакану вина и говорит: ну вот, я хочу вас поздравить с успешным прохождением испытательного срока и сказать вам, что вы прошли совершенно уникальное испытание. На место каждого из вас было 1500 претендентов. И вот для меня это тоже очень памятное событие. И теперь и всю жизнь с тех самых пор, когда я формировал собственные команды, и на Pfizer это Field Force, в других подразделениях это и Field Force, и маркетинг, я всегда фиксировал количество CV, которые отдел персонала мне приносил. И вот исторически я отсматриваю всех аппликантов, всех людей, кто прислал CV, или все CV, которые отдел персонала проактивным образом нашел. Потому что вот чтобы, даже селекцию CV я оставляю за собой, потому что, чтобы не выплеснуть младенца вместе, отделить, возможно, интересное зерно, найти его. Но вот такие два события, так все начиналось. И вот так как за эти 25 лет все-таки можно было как бы наблюдать историческое развитие фармрынка уже и себя в нем, что главного, ключевого запомнилось за эти 25 лет на рынке? И вот, возвращаясь к вопросу, вот все самое выпуклое, резкое, оно уже прошло и дальше будет развиваться эволюционно? Или революции еще нас ждут на рынке, с твоей точки зрения? Ну, я думаю, что в каждом периоде, в каждой, наверное, эпохе есть свои какие-то события, которые определяют, собственно, или наполняют сутью эту эпоху. Вот в 90-х, в лихих 90-х, собственно, компании олицетворяли люди, физические люди, с которыми вся медицинская общественность, фармацевтическая общественность, научная общественность ассоциировала эти компании. Потому что 25 лет назад от Johnson & Johnson знали только то, что в мире два человека заботятся о нашем здоровье. Если помнишь, Johnson & Johnson спонсировал на Первом канале, тогда еще на центральном телевидении, спонсировал диснеевские мультфильмы. Каждое воскресенье в 18:00 вся страна собиралась у экранов телевизоров, и спонсор программы Johnson & Johnson, мы заботимся о вас и о вашем здоровье. И люди не понимали вообще, кто мы, что мы. И когда ты приезжал в какой-нибудь Ижевск и собирал конференцию, или в Новосибирск собирал конференцию из 500 врачей и рассказывал им о инвазивных микозах, потом говорил, что производитель инновационного средства для лечения глубоких микозов флуконазола, дифлюкана, является фармацевтическое подразделение компании Johnson & Johnson, люди не понимали. Многие журналисты, даже, помнишь, есть такая, по-моему, голландская компания или европейская, которая Johnson's просто называется. Она делает товары для дома, вот химию бытовую. И я очень помню большое количество статей в прессе, в центральной, которые говорили: это вообще кто такие? Это люди, которые производят какую-то бытовую химию, о каких лекарствах может идти речь. Боже, мы хватались за голову, это был бардак. И выставки, которые... Вот мы до сих пор все друг друга знаем. И те люди, которые когда-то, 20-25 лет назад представляли компанию, они до сих пор все работают, к счастью. Да? К счастью, большинство живы. И с них все начиналось. 20 лет назад никто не знал о том, что компания Pfizer крупнейшая фармацевтическая компания. И, собственно, за каждый из нас олицетворял компанию. И какими мы были, как мы себя вели, что мы о компаниях рассказывали, собственно, такое впечатление о компаниях и создавалось. Потому что мой следующий опыт после Джонсона, я там проработал 3 года,
был серьезный карьерный скачок. Я сразу был приглашен с позиции продакт-менеджера на Янсене, я был приглашен на позицию национального менеджера по продажам, по сути, директора по продажам России СНГ Pfizer. И это, конечно, колоссальный для меня был промоушен. А цель была одна – впервые в стране создать Field Force. Мне очень понравилось это выражение. Я влюбился в него, полевые силы. Да? То есть, вот у нас мало кто до сих пор использует это выражение. Да? Медпреды. У нас в обиход вошло дурацкое, совершенно непонятное мне определение, да, замечательной элиты, по сути. Кто, вот 25 лет назад мои первые сотрудники, послушайте, у меня из 8 человек первых сотрудников Pfizer, торговых представителей, я даже не называл их тогда медицинскими представителями, мы назывались sales representatives. И у меня было из 8 человек 6 кандидатов медицинских наук. Часть из них до сих пор работают или работали до недавнего времени главами представительств фармацевтических компаний. Вот это те люди, с которыми мы начинали, собственно, строить бизнес в этой стране, формировать, как ты говоришь, формировать знания о собственных компаниях, формировать знания о продуктах, формировать знания о технологиях, о методологиях. Потому что люди не понимали, почему нужно платить за какой-то Нарваск 3 своих месячных зарплаты по тем временам. Да? Потому что, и все задавали вопросы, почему люди наживаются? Да потому что никто не наживается. Ситуация в стране такая, но в этот продукт были вбуханы сотни миллионов долларов для того, чтобы он случился, для того, чтобы создать лучший в классе препарат или создать целый класс лекарственных препаратов, нужны многомиллионные, а сейчас многомиллиардные инвестиции. Тогда этого никто не понимал. Ну да, ну и медпред, как оказалось, не самое худший титул для вот этих ключевых сотрудников, которые и тогда, и сейчас являются во многих компаниях ключевыми. Там, некоторые используют определение репы. То есть вообще такие полевые репы, собственно, разные ассоциации может вызывать. Ну вот я действительно просто немножко как бы рефлексируя на тему того, что Андрей сказал, хотел напомнить, что 91 год принципиально отличается от нынешней ситуации, отличался от нынешней ситуации. Крым тогда тот же, куда был частью Советского он был наш, Союза. да, и не то, что наш, их или наш, он был наш всех. Да. И, собственно говоря, да, медицинские представители были большинство, или там многие кандидаты медицинских наук. И многое с тех пор изменилось. Вот много было революционных изменений. Как твое ощущение, основная революция закончилась или еще что-то? Я думаю, что она продолжается. Мы все-таки еще в своем развитии, в своих подходах к управлению маркетингом, к управлению продажами, к развитию портфеля, к формированию портфеля, к R&D, мы все-таки даже еще не ранние последователи, мы глубоко отстающие, да, потому что нельзя, на мой взгляд, даже за 25 лет, то есть мы пропорционально, наши достижения и наш уровень развития, он пропорционален уровню нашего участия в этом процессе. То есть если Pfizer этим занимается 175 лет, а Россия 25 лет последние, то, собственно, наши силы и соотносятся российских институтов, да, российских маркетологов с опытом 170, то есть мы относимся 150 лет разницы, да, 25 к 175, нас разделяет 150 лет, пропасть в 150 лет. Возможно, мы ее преодолеваем, да, безусловно, какие-то вещи мне давали, да, я впитывал как губка все, что я мог впитать там за рубежом, но я все равно это привозил на себе, если хотите, привозил в себе, все это трансформировал, да,
и рассказывал своему персоналу то, что я понял, то, что я осознал, да, то, что я посчитал для себя важным и главным, потому что, по сути, здесь мы оказывались один на один с рынком, хоть за спиной была большая компания, большая корпорация, но все равно ты вот один, ты на краю, и ты формируешь свою команду, на которую ты можешь опереться, и которая тебя прикрывает, и потом она, если ты ее правильно сформировал, она уже начинает тебя подталкивать вперед, заставляет двигаться, заставляет развиваться, потому что здесь вот та самая ситуация, когда большие батальоны правы всегда, потому что система бьет класс. И всю жизнь я, не знаю, создавая коллективы, я всегда ориентировался не на звездность команды, а на ее стабильность. То есть я предпочитал создавать условно команду, играющую в немецкий футбол, да, которая благодаря своей стабильности, даже выйдя на бой с командой звезд, обязательно их обыграет. Потому что вот система бьет класс. И поэтому вот мой стиль управления в фармацевтике – это системный подход и немецкий футбол. Андрей, скажите, пожалуйста, а что есть что-то такое, что было вот, что вы сделали тогда в начале, и что бы вы сейчас не рискнули сделать с точки зрения уже своего опыта? Не знаю, Елена, мне не стыдно ни за один прожитый день на этом рынке. И я не могу сказать, что я натворил каких-то дел, которые бы, вот если бы я второй раз, судьба мне предоставила шанс прожить жизнь заново, что я чего-то бы там отделил зерна от плевел, что-то там постарался бы. Нет, я считаю, что мне жизнь... Не было ничего такого авантюрного, когда там молодой, Да все было на голом энтузиазме и на безусловной вовлеченности, персональной заинтересованности. Это был энтузиазм. Да, мы работали за деньги. По сравнению... Я уходил из врачебной среды, я учился в аспирантуре, работал на полставки, суммарно брал там 8 суточных дежурств. Молодая семья, я зарабатывал по тем временам там, до 400 рублей. Это были большие деньги при ставке в 140 рублей, там, аспиранта, очного. Большие деньги, 400 рублей. Но я пришел в J&J на зарплату в $325, что по тому курсу было там, под 2000 рублей. Я в 5 раз увеличил свой доход. И там, я за первый месяц работы отдал все долги, которые у меня накопились за прошедшую жизнь, предшествующую жизнь. Там, все это помню до копейки. И, конечно, мы работали за деньги, но все равно основное это был безумный интерес. И не жалко ни одного дня, не стыдно ни за один поступок. Наверное, все бы повторил так, как оно было. Потому что я такой адреналин получал от общения с людьми. У меня в коллекции более 5000. Я собираю с первого дня работы, не знаю, как-то так случилось, я собираю визитные карточки. У меня в коллекции более 5000 визитных карточек. То есть более чем с 5000 людей за 25 лет я пообщался. Это значит, что за 25 лет я чему-то, частицу общения этого я взял, впитал в себя, частицу отдал самого себя. И как можно вот сказать, вот разделить эти карточки и сказать, с этими я бы больше не общался? Нет, жизнь дала этот шанс, вот, и спасибо из-за этого. Ну вот это понятно. Тогда другой немножко аспект. Как бы то, что ты сделал, ты бы не хотел как бы переделывать, да, но какие-то из решений за эти 25 лет запомнились как наиболее тяжелые, мучительные сомнения Безусловно. Было два очень таких ярких события в моей жизни, которые очень глубоко засели в памяти. Первое – это, по сути, вылет из золотой клетки. Это директор по продажам Pfizer в России СНГ с 6-летним опытом работы, с incentive shares,
который как топ-сотрудник, это была вообще уникальная программа для российского служащего, да, в растущей компании, в мировой лидер, все, вот уже авторитет работает на тебя, сиди и почивай на лаврах. 150 человек персонала, все работает, все отлажено, все бизнес-процессы отстроены, все, наслаждайся жизнью. И я получаю неожиданное предложение. Было в этот момент очень много предложений от конкурирующих компаний. На соразмерные позиции, на более высокие позиции, но все в одном и том же слое. Да? И Pfizer, будучи лидером, размениваться было просто бессмысленно. И когда ты все это вырастил своими руками, с 200 тысяч долларов годового оборота до 26 миллионов вот на момент моего ухода, а сейчас это больше 500 миллиарда, вот как это все выглядит, то, конечно, я даже не рассматривал другие предложения. И вдруг я получаю неожиданное предложение о переходе в частный бизнес. То есть один из моих приятелей говорит: все, ты вырос, ты самостоятельный человек, давай рискуй, применяй свой опыт, рискуй своими деньгами. Ты достаточно ответственный, ты достаточно самостоятельный. Все, давай выходи во взрослую жизнь. И он меня пригласил вице-президентом, это Олег Цейтлин, владелец Аванты, компании, в которой я первый проба пера была с точки зрения создания продуктов, формирования стратегий, каких-то корпоративных стратегий, продуктовых стратегий, разработка продуктов вообще с нуля, от идеи до продаж. И я, конечно, впал в ступор. И потому что, это по сути уйти с котомкой пешком в Москву, откуда, или вообще наоборот, от Москвы в Новосибирск или в Ярославль. Я очень долго думал. Я взвешивал буквально все за и против. И что бы я ни рисовал на бумаге, у меня все время выпадал Pfizer. И я с родителями советовался, с женой советовался, с друзьями советовался. И все говорили: ты сошел с ума, Pfizer, где Pfizer и где торговый дом «Сувенир», Нью-Йорк, Empire State Building, 26 этаж, и Краснодар, улица Воронежская, дом 26. Ты вообще... И я, вопреки всем рекомендациям, вопреки всем советам, вопреки всей собственной аналитике, взвешивании всех за и против, я принял решение уйти во взрослую жизнь, принял решение рискнуть, и считаю, что это был одно из... самое, наверное, правильное решение в моей жизни. Вот я ушел из большой фармы, но я ушел в большой бизнес. Собственный, да. Да, в собственный бизнес. И я начал учиться таким вещам, которые до сих пор меня кормят. Вот, собственно. И второе, это был мой очень болезненный уход из Валенты, и который я переживал очень тяжело и до сих пор переживаю очень тяжело. То есть вот этот разрыв, он был очень личный. То есть я настолько сросся с этой компанией. То есть она была моей по крови, по плоти, что я до сих пор с большим сожалением вспоминаю о том периоде, что этот разрыв произошел. Но все, что не делается, все к лучшему. И как Михаил Михайлович Жванецкий говорит, потому и летаем высоко, потому что пинок сильный получаем. В общем, я получил хороший пинок. И взлетел. И продолжаем полет. И полетел, да. Скажите, пожалуйста, Андрей, а где вы работали в иностранной компании, в российской компании, где вам больше всего понравилось? Я такой человек, что мне всегда нравится там, где я нахожусь. Вот сегодня я работаю в Оболенском, и сегодня я получаю... Вы знаете, наверное, такой вот человек странный. Я 25 лет хожу на работу с удовольствием. Вот, наверное, как маньяк, да, который с маниакальной,
Постоянство. С маниакальным постоянством, да, или испытывает удовольствие от того, что он делает. Вот я испытываю удовольствие от своей работы, я с удовольствием хожу на работу, и сегодняшняя работа, сегодняшний вот тот вызов, который мы бросили рынку 5 лет назад, вот он меня вот будоражит, он мне доставляет удовольствие, мне приятно видеть результаты нашего труда, результаты труда команды, реализацию проекта, в который никто не верил. То есть вот все всегда вопреки. Все, что вот я не делаю в своей жизни, все не благодаря, а вопреки. То есть когда мы формировали концепцию проекта Оболенского, я слышал от своих близких друзей, от людей, которые больше меня в жизни добились в фарме, они мне говорили, ну куда, ну что там, ну там это болото, там это чисто дженериковая компания, ты человек другого полета, ну что ты там будешь делать этими с дженериками, энолаприлом торговать? Я говорю, да, я хочу торговать энолаприлом, но я хочу продавать энолаприла больше всех в этой стране. Ну то есть в любом деле можно, для меня это челлендж всегда, то есть вызов, который и сегодня Оболенская 2 года подряд названа экспертами рынка самой быстрорастущей фармацевтической компанией. Мы преодолели барьер в 25 компаний за 5 лет. То есть мы с 50-го плюс места войдем в топ-25 всех компаний на российском рынке. Мы увеличили товарооборот компании больше, чем в 10 раз. С полумиллиона рублей в год до 5 миллиардов рублей в год. И мы продолжаем расти каждый день что-то новое, каждый день какие-то новые идеи, и это будоражит. А вот здесь как раз интересно, если чуть шаг назад сделать, весь действительно предыдущий опыт твой, как ты уже упомянул, и родители, и родственники, и друзья всегда на это ставили большой акцент, он связан с большими компаниями, был связан с большими компаниями, которые, так скажем, системные компании, да, это Johnson & Johnson, Pfizer, Valenta та же, это, хотя ты участвовал в построении этой системы, но в конечном итоге это становилась большая системная структурная компания. И как пришла идея с таким опытом перейти или создать собственную компанию, частную компанию, которая, естественным образом менее системная, менее структурная? Герман, хороший вопрос. Последние лет 10, наверное, я отвечал до, 15 лет, последние 15 лет, много людей из моего окружения мне задавали вопрос, один и тот же. Почему ты работаешь наемным менеджером, почему ты не создашь свой бизнес? Я на него отвечал всегда 2 способами. Первый, у меня недостаточно смелости, и у меня нет денег. И вот денег больше не стало, а смелость появилась. И когда шансы уравнялись, я решил попробовать. Сказать, что я ушел и создал собственную компанию от безысходности, было бы неправильно. Я выбирал, на тот момент я получил предложение о работе от всех своих ближайших друзей. То есть все мои ближайшие друзья, с кем я работал 20, 25 лет, 15 лет, кто меня окружал, поняв, в какой ситуации я оказался, все предложили мне работу и все протянули руку помощи. И у меня были предложения и от крупных западных компаний, и даже от крупных российских компаний, но не с участием в капитале, не с участием в бизнесе. Для меня это уже был пройденный этап, и большую роль в этот момент в моей жизни сыграл Андрей Младенцев, которому уже пройдя все, получив, у меня было 5 офферов на руках, у меня уже шла голова кругом, я 2 месяца не ходил на работу. Я приехал к Андрею в старый офис его, попить кофе и говорю: Андрей, у меня голова кругом, я не знаю, что делать. Вот не знаю, что делать, помоги.
больше никому прийти не могу, потому что к кому не приду, меня тут же зовут на работу, ты сейчас как бы не при делах, позвать тебе меня некуда, поэтому давай вот помоги мне разрешить эту ситуацию, скажи, что делать. Он меня выслушал и потом говорит, что тебе нужно сделать две вещи. Тебе нельзя опускать планку, то есть тебе нельзя принимать предложений о работе ниже уровня генерального директора, и тебе нужно рискнуть и попробовать себя в предпринимательстве, в частном бизнесе. Вот это было какое-то просветление, мы выпили там, не знаю, чашек по 5, по 6 кофе, мы тогда еще курили, страшно просто, выкурили там по 2 пачки сигарет, у меня наступило какое-то просветление, я там пожал ему руку, сказал спасибо, и через 2 недели написал бизнес-план, представил его. Еще Андрей сказал такую фразу очень важную, что если тебе понадобятся деньги, у тебя там есть свой план, выбери список потенциальных инвесторов, разработай программу, то есть сделай проект, презентуй его тем людям, с которыми ты считаешь, тебе не стыдно, и по духу ты сможешь идти в этот бизнес, кто тебя не подведет, кто тебя не подставит, потому что вопрос денежный, очень серьезный, ты будешь управлять чужими деньгами, это высокий уровень ответственности. Но если тебе будет совсем плохо, приходи ко мне. И в конечном итоге Андрей... Так оно и получилось. Да, в конечном итоге так оно и получилось. Но 4 года я был в одиночном плавании с новыми абсолютно бизнес-партнерами, с абсолютно новыми реалиями. И это было, да, это было очень интересно. Скажите, пожалуйста, вы много лет занимаетесь фармацевтическим маркетингом. Что в России интереснее продавать, безрецептурные препараты или рецептурные? В России интереснее продавать безрецептурные препараты, на мой взгляд, потому что больше возможностей для креатива, больше возможностей для самореализации, больше возможностей сказать людям, раскрыть эмоцию продукта, потому что даже фармацевтический рынок в рецептуре нет лояльности к брендам, основанной на эмоциональной связи человека с продуктом. Да, я пью Ринитек, у меня нет с ним эмоциональной связи, у меня есть артериальная гипертензия, мне нужно контролировать уровень артериального давления, и, грубо говоря, если не будет Ринитека, то мне предложат ИНАП, и я вынужден буду купить ИНАП, потому что мне нужно контролировать уровень артериального давления ежедневно, или я куплю энолаприл Оболенского, потому что мне нужно контролировать уровень артериального давления. У меня нет эмоциональной связи с этим брендом, да, или с этими брендами. В безрецептуре при правильной стратегии производителя основная задача – это как раз придумать, создать вот эту вот big brand idea. Это то, что для меня является, наверное, важным, моей сильной стороной. Да. Я умею видеть большое даже в продуктах, в которых, возможно, этого большого нет. То есть я, наверное, научился создавать большие идеи из маленьких брендов. А потом научился влюблять в эти идеи конечного потребителя. Вот здесь действительно хотелось немножко мысли развить, и ты, и я в какой-то степени, помимо основных сфер деятельности или бизнеса, да, являемся авторами, преподавателями или преподавателями разных продвинутых учебных заведений, в частности, Высшей школы экономики. И хотелось бы твою точку зрения здесь понять. Россия характерна зачастую, российский рынок, может быть, в связи со своей относительной незрелостью или в связи с тем, что здесь очень много эмоциональных решений, так как деньги все-таки в основном идут из кармана индивидуальностей, личностей, покупателей, физических лиц, а не юридических, рынок России склонен к некому такому акценту на препараты на бренды, препараты, легенды эмоционального ряда. Зачастую, если сравнивать, что и ты имеешь большой опыт и возможность
международные рынки, западноевропейские, североамериканские, японские, то невооруженным глазом видно преимущество, давление, доминирование на российском рынке препаратов, которые не всегда имеют, я не скажу, что они не работают, но они не всегда имеют такое железобетонное обоснование, как они работают, за счет чего. И вот таких препаратов очень много. Как ты считаешь, это хорошо, плохо или, по сути, это просто выполнение того спроса, что есть? Герман, я считаю, что это данность. Угу. И к данности нужно относиться, я отношусь к ней критически. Человек, получивший базовое бизнес-образование в высшей лиге, в высокоэтических компаниях, которые R&D компаниях, и Johnson & Johnson, и Pfizer – это несомненные лидеры в инновациях фармацевтических, которые мне привили базовые принципы ведения фармацевтического бизнеса, преподали уроки этики фармацевтического бизнеса. И все их стратегии, все стратегии большой фармы всегда строятся на признаках доказательной медицины. И у этой доказательной медицины есть 3 грейда. Есть доказательная база класса А, многоцентровые, двойные слепые, плацебо-контролируемые исследования с огромной выборкой, больше 500 человек. Есть класс Б, где и количество людей поменьше, да исследования поплоше, и есть исследования класса С и класса Д. Российские препараты, ни один из тех препаратов, если я тебя правильно понял, которые драйверами некоторых сегментов российского фармацевтического рынка являются, не имеют доказательной базы класса А. Она просто недоступна по причине финансов, которые необходимы для того, чтобы эту доказательную базу получить. Это длительные, много-много-миллионные, это подмиллиардные в твердой валюте инвестиции с непредсказуемым результатом. У нас нет предпринимателей такого уровня, которые могли бы на ранних этапах, на этапах пассивных исследований рисковать такими деньгами. Собственно, то, что дошло до рынка, оно в большей степени является плодом работы поколений советских ученых. Это все плоды военной медицины, плоды закрытых институтов. Там огромные тоже были потрачены деньги. И говорить о том, что там, да, сегодняшнему или мировому уровню доказательной медицины эти препараты не соответствуют. Но самое главное, на мой взгляд, да, что они безопасны. Угу. Но я все-таки, лично я приверженец той базы, тех основ, которые мне привили Pfizer и Johnson & Johnson. И я считаю, что, наверное, путь России, он не в истинной инновационности. Что в истинной инновационности, я думаю, что это могут быть случайные находки, да, случайные идеи. Системно мы не сможем конкурировать с большой фармой на рынке инноваций в фармацевтике. И ученых нет, и баз нет, и денег нет. Что мы можем, где мы можем конкурировать? Мы можем конкурировать в сегменте Incremental Modified Generics, в сегменте, где возможно создание комбинаций, то есть где есть доступ к современным технологиям у любого человека. То есть сегодня скомбинировать 2 вещества с доказанной эффективностью, с доказанным профилем безопасности, с доказательной базой класса А, но создать новое лекарственное средство и предположить его свойства на основании хорошо изученных веществ, или изменить профиль его освобождения, улучшить его комплаенс, изменить лекарственную форму.
Вот здесь и креатива побольше, и возможностей побольше, и результаты более предсказуемые, и денег нужно меньше, и вероятность позитивного результата значительно выше. Поэтому я думаю, что здесь мы еще и фору можем дать, потому что волка ноги кормят. Нам нужно отстраиваться, нужно как-то выделяться, отличаться, и здесь мы вот должны рвать. Да. Вот вы сейчас рассказали, что нужно нам, чтобы быть конкурентоспособными в России, а Оболенская сейчас в этом направлении идет? Безусловно, да. Это у нас есть несколько таких столбов, если хотите, слонов, на котором мы формируем стратегию развития компании. Я их никогда не считал, сейчас постараюсь сосчитать. Первое – это мы стараемся получить доступ к субстанциям, у которых есть ограничения. Либо по сырью, либо по способу производства, либо еще по каким-то критериям. То есть мы стараемся войти в рынок с ограниченной конкуренцией по субстанции, да, где есть ограниченный доступ, создавая свои какие-то конкурентные преимущества. Возможно, дойдя до синтеза этой субстанции собственными силами или с посредством привлечения каких-то партнеров. Второй большой такой столб, на котором мы строим свою стратегию, это создание уникальных производственных компетенций. Отличаться по способу производства лекарственных форм, таблеток, научиться модифицировать лекарственные средства, то есть приобрести компетенции, которых на рынке не так много, да, или в которых рынок нуждается. То есть мы развиваемся в этом направлении. И третий, наверное, столб, на котором мы стоим, это вот создание тех самых продуктов с признаками оригинальности, уникальных комбинаций, или IMD Generics, Incremental Modified Generics, в которых мы можем реализовать собственные знания, собственный опыт, видение и так далее. Ну вот Оболенское, оно такое сегодня. Ну, Андрей, и в завершение программы хотелось бы верить не последнее слово, но вот что бы ты хотел сказать нашим зрителям? Во-первых, хотел бы сказать вам огромное спасибо за приглашение, но, конечно, хотел бы сказать спасибо всем тем людям, которые были со мной на протяжении всех этих 25 лет и которые мне помогли состояться как профессионалу. Моим учителям, моим партнерам, моим коллегам, моим клиентам, всем, с кем вот мы общались, с кем мы дружим, с кем мы поддерживаем хорошие отношения. Следующие 25.